Привет, меня зовут Лена. Я готовлю ПП-десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить яркий и атмосферный торт матча. Этот торт на основе знаменитого японского чая с легкими кокосовыми и лимонными нотками. Коржи, начинка и глазурь в этом торте содержат матча. Но прелесть этого чая в том, что он прекрасно сочетается с большинством фруктов и ягод. Поэтому вы можете легко готовить его с вашими любимыми начинками. Для коржей нам понадобится 90 грамм цельнозерновой муки. У меня это мука зеленой гречки. Добавляем в нее 16 грамм чая матча. И 5 грамм разрыхлителя. Размешиваем. Сухие ингредиенты готовы. Также нам понадобится 30 грамм любого масла с высокой точкой дымления. У меня арахисовое. В отдельную чашу разбиваем 5 яиц. Подсластитель по вкусу, 1/3 чайной ложки соли и 1 грамм ксантановой камеди. Камедь – это натуральный ингредиент, который отлично помогает сохранить пышность взбитых яиц в отсутствии сахара. Варианты замены для камеди я пропишу в описании под видео. Взбиваем яйца в пышную белую массу. Это взбивание обычно занимает 6-8 минут. Яйца должны увеличиться в объеме в несколько раз, и масса станет довольно однородной, без отдельных крупных пузырей. В несколько этапов всыпаем мучную смесь и вмешиваем ее в яйца аккуратными движениями лопатки снизу вверх. Дальше добавляем масло и также аккуратно перемешиваем. После добавления масла тесто немного осядет, примерно на треть, но все равно останется достаточно пышным. Перекладываем 2/3 теста на противень. Распределяем так, чтобы из него потом можно было вырезать 2 коржа диаметром 16 см. Оставшееся тесто для третьего коржа на второй противень. Корж можно выпекать в одной форме, а затем разрезать на 3 части. Но время выпечки будет дольше, а цвет готовых коржей менее однородный. Выпекаем в разогретой до 160 градусов Цельсия духовке около 15 минут. Примерно через 10 минут выпечки я меняю противни местами в духовке, чтобы коржи пропеклись более равномерно. Вот такой корж получился. Оттенок зеленого стал чуть более темный, но не передержите коржи в духовке, чтобы не появилось коричневых участков. Вырезаем круги нужного диаметра с помощью кондитерского кольца или любого круглого предмета. Я просто проворачиваю кольцо и достаю готовый корж. Как правило, при таком способе выпечки коржи не идеально ровные, так как трудно хорошо выровнять тесто. Поэтому с каждого коржа я срезаю неровную верхушку широким длинным ножом. Получается 3 тонких коржа. Запаковываем их в пищевую пленку и отправляем в холодильник на 5 или более часов. Для начинки нам понадобится кокосовое молоко, а точнее верхняя, более густая его часть. Если молоко не взбалтывать перед открыванием, а еще лучше поставить его в холодильник на час, то становится особенно заметно разделение на сливки сверху и более жидкое молоко снизу. Именно верхняя густая часть нам нужна для начинки матча. Добавляем немного чая матча для цвета, подсластитель по вкусу и тщательно размешиваем. Регулируйте подсластитель на свой вкус. За счет горчинки матча его здесь понадобится довольно много. Я пробовала несколько вариантов начинки на чае матча, и на кокосовых сливках получилось самое вкусное. Доводим эту смесь до кипения, но не кипятим. Цвет становится чуть более глубоким после прогревания. Остывшую начинку перекладываем в кондитерский мешок и храним в холодильнике до сборки торта. Для крема нам понадобится 800 грамм рикотты. Я не стремлюсь к идеальной гладкости, поэтому просто хорошо промешиваю рикотту лопаткой. Можно слегка пробить блендером, но не сильно, чтобы излишне не разжижить крем. Добавляем подсластитель по вкусу и также тщательно перемешиваем. Перекладываем крем в кондитерские мешки. 450 грамм в один мешок, эта часть пойдет внутрь торта. И 350 грамм в другой. Эта часть крема пойдет на покрытие торта. Можно приступать к сборке торта. Кольцо диаметром 16 см стоит на подложке.
Внутри я прокладываю ацетатную ленту и закрепляю ее с помощью скрепок. Сниму кольцо, чтобы вам было видно сборку. На дно выкладываем первый корж. Пропитываем его. Для пропитки я смешала 15 грамм сока лимона, 45 грамм кокосового молока и немного подсластителя. Получается по 20 грамм пропитки на один корж. Далее выкладываем половину начинки на центр коржа. У меня начинка еще не застыла полностью. Это не помеха, но это создаст необычный рисунок на разрезе. Чуть позже покажу какой. Бортики заполняем кремом и начинку сверху тоже покрываем слоем крема. На такую жидковатую начинку крем можно выложить только с помощью кондитерского мешка. Заполняем всю поверхность кремом. Выравниваем. Далее второй корж. Снова пропитка, начинка, крем. Выравниваем и накрываем последним коржом. Его тоже не забываем пропитать. Накрываем торт пищевой пленкой и отправляем в холодильник как минимум на 6 часов. И глазурь у нас тоже будет на основе матча. Для этого прекрасно подойдет та жидкая часть кокосового молока, которая осталась от начинки. Молока понадобится 75 грамм. Добавляем в него 25 грамм сухого кокосового молока, подсластитель и немного чая матча. Тщательно перемешиваем. Прогреваем, но не кипятим. В горячую смесь добавляем заранее замоченный желатин. Здесь 4 грамма желатина в 24 граммах воды. Размешиваем до полного растворения. Переливаем глазурь в кондитерский мешок и остужаем. Когда торт настоялся, снимаем с него пищевую пленку и ацетатную ленту. Покрываем кремом из кондитерского мешка. Мне удобно покрывать снизу вверх по спирали. Оставшийся крем наносим на верхушку. Выравниваем торт сбоку и сверху, пока не добьемся ровной цилиндрической формы. У кондитерского мешка с глазурью срезаем самый кончик. Для получения красивых подтеков глазурь должна охладиться до 28-30 градусов Цельсия. Я чаще всего оставляю ее в холодильнике на несколько часов до полного застывания. А уже перед покрытием торта достаю и нагреваю мешок с глазурью в теплой воде, пока глазурь не станет жидкой. Этот способ позволяет получить наиболее подходящую для подтеков консистенцию. Верх я также заполню глазурью. Оставшуюся глазурь можно положить в морозилку и достать, когда она понадобится в следующий раз. Украшаем торт. У меня это свежая малина, лимон и мята. Если требуется транспортировка, все элементы декора нужно закреплять на глазурь или прозрачный гель на желатине. Чтобы сделать такой гель, просто замочите 3 грамма желатина в 30 граммах воды и прогрейте до растворения. Таким же гелем можно покрыть срезы лимона, чтобы он не заветривался. Торт готов. Простой и яркий декор. Давайте его разрежем. Получился очень красивый разрез. Вот такая интересная линия начинки, будто волной, получилась благодаря тому, что начинка при выкладывании была жидковата. Мягкие коржи матча с тонкой лимонной и кокосовой ноткой благодаря пропитке. Насыщенная начинка, по вкусу напоминающая зеленый чай с кокосовым молоком, а по текстуре мягкое мороженое. Сладкий крем, оттеняющий горчинку чая. И нежная глазурь кокос матча. Эти сочетания изысканные и гармоничные. Получилось очень вкусно. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, мне будет очень приятно. Готовьте с удовольствием, готовьте красиво и радуйте своих родных и близких полезными десертами. Пока!